Забытые акварели, привезенные из моего родного города Казани, из квартиры родителей. Почти все эти работы я рисовала на острове Зеленый, в Зеленом Бору, в 25 километрах от города Казани. Этот остров находится на реке Волга, где прошло все мое детство, в теплое время года, в основном в каникулы. Там еще много моих арт-материалов, планшеты, бумага для акварели. И, как оказалось, много работ, которые я вообще забыла. Тут есть работы 2000 года. Как я путешествовала на теплоходе из Казани в Петербург. Эта работа была в статье, которую вы, наверное, читали. Это женский монастырь, Горица, 2000 год. Я писала эту работу на зеленой стоянке нашего теплохода. И у меня, конечно же, ее хотели купить. Но я ее оставила как память об этом путешествии. Также есть работы, которые я рисовала с натуры, сидя на лодке, отдыхая на острове Зеленый, в Зеленом Бору. И рисовала противоположный берег, вот в частности пляж. Этот сюжет встречается на многих моих работах. В этот день мы переехали на лодке на пляж, противоположный берег нашего острова. И мама пошла за покупками в магазин, а я в это время рисовала и сторожила нашу лодку. Это был безлюдный будний день, ближе к осени, и ворона хорошо вписалась в пейзаж. Этот же пляж, где есть маленькая бухта, куда причаливают вот такие рабочие катера. Этот сюжет я рисовала не один раз, как акварелью, так и маслом, сидя в своей лодке и покачиваясь на волнах. И, покопавшись в архиве, нашла еще одну композицию. Конечно, фото не лучшего качества, но сюжет уловить можно. Конечно, цветовая гамма была очень похожа на всех этих работах. Эта работа была из серии «Африка». Я хотела сделать цикл акварелей, посвященных этой уникальной стране. Предполагалось нарисовать слонов, жирафов, зебр. Это вновь фрагмент пляжа на противоположной стороне нашего залива. Особо по острову не погуляешь, так как кругом вода, а сидеть на чужих лодках у нас не поощряется. Поэтому и писала я один и тот же сюжет, но в разных состояниях
в разных техниках и разными материалами. Масляную живопись я вам показывать в этом фильме не буду, но, возможно, когда-нибудь все же смонтирую такой фильм. Один и тот же сюжет, а передается он по-разному, в зависимости от состояния природы, от погоды, от освещения, от настроения художника. Тоже зависит очень многое. От композиционного расположения также зависит впечатление от всей работы. Наверное, композиция играет даже большую роль в восприятии работы в целом. Это 2001 год, 2004 год. Цветы я тогда рисовать вовсе не умела. Вот, обратите внимание. Это 2003 год. Конечно, эта бумага не хлопок. Рисовала я все свои работы акварелью от Невской палитры. Это профессиональные серии. Белые ночи, Санкт-Петербург. Это многочисленные лодки, стоящие у нас на берегу острова. Это наша лодка. Это обмелевший берег Волги, ближе к осени. Здесь тоже наша лодка и лодка соседей. Ну а это наша яхта без мачты и без паруса. Мачту мы унесли на свой участок. Это противоположный берег Волги. Там стоит церковь. Сейчас она отреставрирована в Ключищах. Наконец-то установили разрушенный купол. Ну и, конечно, домики у нас стоят на сваях. Пока снимала это видео, у нас началась гроза. Поэтому предлагаю вам посмотреть еще несколько акварелей под звуки дождя.
Если вам понравилось мое арт-путешествие в прошлое, поставьте лайк, напишите свой комментарий, подпишитесь на творческую студию Елены Тюриной, если вы до сих пор этого не сделали. До встречи, друзья! Желаю всем творческих успехов!